Артемка решил еще покупаться. Пошел с этим камнем. Прохладно уже, я уже оделся. Артемка вот решил еще искупаться. Ну ладно. Камни такие большие. Собака тут с нами спала рядышком. Сейчас вот этот уже спала, смотрю. Проснулись еще, взбодрились. А Артемка тем временем купается. Сейчас так сегодня сидели уже здесь, да не жарко. Так вот, не холодно, конечно, так, но на пределе вообще. И как-то даже вот галька такая, что уже не горячая. На нее так вот просто лечь и прохладненько. Сейчас это далеко. Надо вызвать его обратно. Дядю тут.